Всем привет! С вами Даша и моя сестра Марина, всем приветик. Итак, сейчас э, мы собираемся ехать как бы, в Киев домой. Но перед тем, как туда приехать, мы поедем э, в терминал, кто не знает, это... всяких развлечений вот mm. Mm. и короче мы туда едем одежду купить просто что-то новое на лето потому что вот сейчас мы лоб но все равно ветер дует но mm. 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 ну да как бы ветер просто дует mm. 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 не знаю хорошо но сведения нет потому что солнце непонятно так светит вообще

в магазин купить кое-какие продукты. Вот Марина сейчас будет на велосипеде кататься, я сейчас вам покажу. Мы купим кое-какие продукты. Да, будут... Я хочу снять два видео, это кукинг. Ну, как бы... Может, многие видели кукинг? Новое на ютубе это новая вещь, как бы новый продукт. Ди Диета. Дин -тан, дин -тан. Э ну, и потом мы еще хотим снять э челлендж бургерки. Взяла мой веник Но Взяла мой веник А это чудовище, оно пристало Моему животному в А нет, просто там с... там, Да, да. Ой, как... Не для нас, а... Вот, вот, вот Марли Марли Марли, иди сюда Марли, иди сюда. Это наш бродячий маленький В общем, да, мы сейчас будем ехать. Просто мы уже собрались сами по себе. Мы собрались сами по себе. Вот сейчас я покажу, кстати, Марину. Вот ее обувь новая. Вот, кстати, моя Носки, конечно, сюда не подходят, просто ну собралась. Вот эта сестра там, домой пошла. <свист> вот. вот. Да. Продолжим. Короче, у меня черный белый, я потом покажу. <свист> <свист> Разные цветы. каблуки, а платформа немножко выше. Да. Так, дальше тут такие свободные штаны. Да. Тоже с розами, но это чтобы тут на дачу ходить, потому что у нас трава, да. э, короче, всякие эти. И футболка, вот она новая, это мы уже и одели. Вчера да, и сегодня тоже хотим что-то новое купить. Она как 3D, вот. Оно много да. 3D. Да. Вот это само Never, это не 3D, а просто пришито. Вот Первую, потом дальше, ну все в 3D идут. И прическа косичка, а мне хвостик. Сейчас она покажет меня. пытаюсь печи ну такой знаете. у нас есть кому интересно у нас есть три собаки вот этот марли он там сейчас бежит сзади катя чихуахуа марли у него порода мини чихохуа катя просто чихоху а есть еще овчарка есть еще овчарка Ковчежка Мухтар. Тоже мальчик. <сёк> Немного плоховато слышно. Но все, кому интересно, ничего не скажу, Потому что, наверное, многим было это интересно. Марина будет все показывать. У нас лекарство дело. Ветер дует, это вообще ничего не слышно. Короче, это, как я уже сказала, порода мини-чихуахуа. Есть карликовая чихуахуа. Чихуахуа. Вот. <сёк> Он короче любит играть. Очень любит играть. Его меня имя Марли, но раньше было как-то по-другому. Видите, он так же купит. Он одирает. Он играть. Да, он очень... Если честно, он больно кусается. Да. собака очень больно кусается бы такой маленький. У знаете, вот если вы заметили, даже глаза бывают. Ну, не знаю. Я не знаю. В общем, мы его уже приучили, знаете, у специальные зоны, подписки, короче, для собак. Вот мы его уже как будто приучили сюда, он ходит в туалет. Но иногда бывает, что ему лень туда пойти. Просто, ну, он, либо он не спит, поэтому можно потом за ним проследить, поэтому мы его никогда не оставляем мы на улице. Немного скучновато, потому что он еще не везде побывал, а здесь мы его не можем его найти. У нас была такая история, что мы его а, а, уже ночью, а вечером, когда уже было темно, и без фонарика никак не обойтись, мы его выпустили погулять э, вот где-то тут. Я набежала вообще прям туда, далеко-далеко за дом, поэтому ночью мы его вообще почти не могли найти. Но потом уже увидели, что он там. Ну, слава богу, нашли. Ну, сейчас мы уже собираемся ехать. Кстати, мы уже покушали, мы, мы обедали. В общем, да, ничего такого Ладно, мы сейчас Все, я в машине а Там сейчас реклама включена Сейчас мы будем приезжать а, Я не буду снимать время поездки Когда мы ездим, будем ехать Я просто уже сниму, когда мы приедем В терминал а, Мы сейчас едем Я уже говорила, в терминал а, Выбрать одежду Просто папа поедет меняет колеса на машине она несет одежку. У Марви она сейчас не покажет. Вот. Так, а, такой, костюм у него. Ну, а а а я... ну, это был. ну, это когда-то на осень. <плодисмент> я уже, наверное, просто кофту одела. А -а -а. вот, вот, вот. Я взяла, что он просто был с головой. Сейчас немножко спать, если вот там... Короче, там котенка, ему вырискают его, у него там рано, короче. Возьми сижу с сестру. Этот магазин называется Orange Club. Да, Club. Короче, вот витрина. Это просто у них праздник. Вчера было день Мы тоже покупали одежду. Мы не так поукрашали. Сейчас все стоял. Пока можно по Эскалатор пока они там выбирают себе одежду. Все, вот. Один инструмент для... как мне И здесь... такое... Так. Что ж, пойдемте вниз. В принципе, мне здесь больше нравится. нравится. магазин мы пришли в коктейли общем сейчас будем кушать десерт и пить Сиди коктейли сейчас там заказывает мама да. выпи вот меня десерт это да, типа знаю, как желе да, с малиной и кивиами очень да. эти стаканчики не просто можно собирать, собирать с собой поэтому да? это очень удобно, удобно? можно Марина себе заказала. Не, она заказывала. Э, такое типа пирожное. Вот. как? Подкопка. Печеньки. Печеньки такого. И на Ну ладно, всем приятного аппетита. Все, мы уже купили. Вот там целая упаковка. Точнее, целый пакет продуктов. Но это не только для меня. В общем, сейчас мы уже будем ехать домой. У нас немножко планы поменялись. Мы едем на день рождения, мы будем просто э, гулять на улице. Мне кажется, это прикольно, чем ехать на день рождения в каком-то дяде. Ну, я знаю, это крестный, но все равно это дядя. В ресторане сейчас я буду кушать. Типа полодник. Я заказала Филадельфию. Не обращайте внимания на звук, это концерт Тут музыка очень прикольная Итак, мы уже приехали, конечно Я еще хотела на улицу гулять Просто у меня тогда телефон отключился Я покажу, что мы купили Сейчас мы будем снимать бургер-челлендж Я взяла вместо мяса просто колбасу Я не знаю, потому что мясо нужно еще приготовить эти соусы мы не покупали, у нас майонеза нету почему-то. Ну, это как бы кетчуп и считай майонез, только он с цибулькой вроде. А потом яблоко, которое мы будем нарезать. Просто я решила оставить все в таком виде, который сейчас есть. Так что уже эти листочки. Их мало, ну, на самом деле их 10 штук, но просто так мало, я их поскручивала, конечно. А, помидорка, это в терминале в Мегамаркет Огурец Вот там Марина Зефирки Это как Зефирки маршмеллоу ну, Но зефир короче даже показано, как я Булки Ну булочки, но они похожи на грибы Это Ну в виде грибов короче э -э -э, Лимон тоже нарежем Киви. Unit, то нет, Киви Лук, ну цибуля. Все там, вот мед это из дома То есть домашний мед Надо Мария, ложку досышь да, это Вот это все не присутствует То есть это не надо ну, да. Вот это куча Только тут будет Сейчас мы все пакеты пособираем Все приготовим, короче Итак, вот я приготовила Мы уже все сделали, Сейчас будем снимать А я хочу с вами попрощаться С вами была Даша, канал, смотрите новые влоги, комментируйте. Итак, всем